Здорово. Ну наливай уже, что сидишь. А что сказать, я уйду? Наливай, говорю, а то уйду. Ага, -а -а, ну, ну наливай. Ну наливай, что. ты что, и... что, что ж, я тебе налью-то. Что ж я тебе налью-то, косаточка? Ну апельсинная. Что-что? Что не услышал? Говорю, сока? сока, да, березовый фреш у меня есть. Любите ли вы березовый фреш, как люблю его я? Ой, тоже люблю. Березовый фреш. каждое утро встаю, так березу выжал, так сказать, с мякотью, как положено. Согласны? Очень прекрасно. А откуда вы? Обож... Да вот заметно. Из это... саск... Откуда? Из Саратовской какой? Саратовской области. А, -а, -а вот, это вот как много девок молодых, а я люблю Саратова, да? Угу. Ну, никто не совершенно. А я люблю, да, а люблю женатого. А я люблю женатого. а я люблю Саратова. Вот так вот у нас с вами рассинхрон такой. А я, я не люблю женатого. А Саратов? Саратов люблю. А у нас Участковый в 80-х годах на районе, представляете, носил фамилию. А вы да. Город-герой Белгород. Ну, есть. Ну, понят... а, участковый... а Участковый был Саратов тут, в 520-м. А? Ну, микрорайон у нас так называется. Угу. Богдана Хмельницкого, знаете? Что? Богдана Хмельницкого проспект, знаете, в Белгороде? Нет, я там не была никогда. А вообще Богдана Хмельницкого знаете? Кого? Богдана Зиновия Хмельницкого. Ну да, Хмельницкого знаю. Ну, конечно, вы уже завтракали с ним или ужинали? Как вы предпочитали с ним общаться? Нет, я просто по книжкам читала. А, про него уже книжки написали, я не знал. Я просто не в курсе. Да? А что за книги? Мемуары? Не поняла. Вот так ну, раздаете, я очень слышу. Так а что же я могу сделать? Ну, могу вам предложить взять отверточку, там, я не знаю, подкрутить что-нибудь. Вы такой серьезный мужчина. Ну, Также конечно. Это... Что-нибудь возьмите, да, Также подкрутите. Я зовут. Степ... Не Степан Андреевич Очень приятно Наталья Николаевна. Ну, Наталья Николаевна Я не думаю, что это надолго Но тем не менее мы попытаемся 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 Расстояния нас разделяют Понимаете ли, большие Наталья Николаевна Расстояние, ну, э, Так сказать так думаю. Прост... Для людей, которые хотят встретиться Например, для них нет расстояния Да не дай бог, что вы, Господи У меня тут война я уж лучше на войне. Знаете что, извините меня. Война, война, а жизнь есть жизнь. Жизнь, жизнь. Я все равно не женюсь, можете не ну, надеяться. В 1941 война никому не мешала. У них была любовь. У кого? У Хмельницкого? У них было все. У кого у них? Причем, Люди остаются людьми, если они люди. Ну, те, которые живые остались. А много ли людей, которые в сорок первом году ушли на войну, вернулись в сорок пятом? Много ли из них? Наталья Николаевна? Ну, да, у меня два деда вернули. Они в сорок пятом ушли? Да. Сорок первом. В сорок первом, да. Наталья Николаевна, в да. А, наталья. Наталья Николаевна а разрешите по любопытству, Наталья Николаевна, они в каких частях вели войну? Один был танкист, а вот папин отец, я ну, как бы с ним очень мало общался, я даже не могу сказать, кто он, но он был Наверное, какой-нибудь секретный а работник, танки. разведчик. Я могу сказать. Да. Разведчик, а? разведчик, наверное. Не знаю. Штирлиц. Я могу только сказать про своего танкиста, это моей бабушки родной брат. А как это он в 41-м танкистом ушел на фронт? Я ж до 45-го э, провоевал, не верю. Это ваше право. А ну покажите мне фотографию его в 41-м. Ну, как бы, я могла вам показать, если у меня остались свои координаты. Нет, так вы можете он мне в, в экран показать фотографию танкиста, вот 41-й год, вот он солдат рядовой, а вот 45-й, вот я. он уже майор. Ну, типа, вы мне не верите, что ли? Я не, не, не верю. Вы типа думаете, танкисты. Те танкисты, которые ушли в 41-м, все сгорели в танках. Я это точно знаю. Так он выполз и полз, заполз в посадку. Он был военно обязан. Так он, он, был не военный, как, просто военно обязанный. В танке, в этот момент, закопал в эту землю. А, так у он, него одни пальцы уклонист, он у, просто. Выпался выпал ну, со станка, можешь... уполз, уполз и потом прятался до конца вы... войны. Подождите, вы меня можете выслушать? Так какие-то сомнительные показания вы даете, честно, Наталья Александровна или Николай? Я? Да, очень сомневаюсь я. Ну, ну, это уже ваше мнение. Ну, Тогда мне нет смысла вам рассказывать ничего. Нет, рассказывайте, пожалуйста, пожалуйста, давайте, я дослушаю с удовольствием. Не вот так думать, что человек, который полз, у него черви в игре завелись и ему вычищали, ему хотели ногу отнять. Спасибо ему спасла медсестра. Да, да, да. да. Но он а, документ, а он документы закопал перед тем, как его медсестра спасла? Документ Он выпал со станка, полз по посадке, закопал документы, потом его нашла медсестра и спасла его, правильно? Нет. Его нашли военные наши. Угу. Его привезли в госпиталь. Без, документ, без документов. Без документов, да. И не расстреляли. Потом документы, да. Откуда его привезли солдаты? А, а где документы взялись? Ну откуда? Они они знали, откуда они знали, что это не вражеский агент какой-нибудь переодетый вот, вашего деда? Слушайте, вы очень глубоко заходите, куда-то непонятно. Вообще люди верите. Нет, не верю. Люди обычно обманывают. Людям вообще верю, а жителям Саратова не а всегда. А вы сам себе, а жителям... себе верите? Ж... Обязательно. И только себе и верю, на самом деле. Никому верить нельзя, как говорил. Э, а как вот, говорил Генрих Миллер. А мне вот, а а можно. А да, мне можно, да. Мне можно. Так даже Путин, помните, говорил? Никому верить нельзя. Мне можно. Помните? Что? Владимир Владимирович Путин на каком-то интервью, когда ему молодая девушка задала Я вопрос. Я не смотрю телевизор уже 6 лет. Ну, может, вы Ютуб смотрите, может, вам кто-то в чат рулеткой рассказывал. Я не слушаю вообще ни о чем. Понимаю. Мне Ладно, действительно... давайте, давайте вернемся к вашему, к вашему, к вашему деду. Спасла его а Ваш не воевал? да, мой... Подождите, а ваш дед не воевал? Воевал. А почему такие вопросы задаете глупые? Потому Извините, как? Потому что танкисты, которые пошли в 41-м году воевать, живыми в 45-м не возвращались. Никто. Извините меня, я сейчас не все возвращаюсь. Да уж нет, не прощу. У меня... Ложь вещь плохая. Да прощ... Кого-кого, вас не я не прощу. Ли? Слышите? Да-да. Хотите, я вам покажу? Я сейчас живу в военном да. городке. Да-да, хочу, покажите. А В Саратове? Хочете? Да. Да, хочу. Я живу в военном городке. У меня племянник уже пятый раз на СВО. Тоже У меня живой? один племянник пришел. То... У танкист? меня один племянник. Нет, он не танкист. А как же Он что? МТО. А как он же Он МТО. Технический работник, да? Вот. Если я вру, смотрите. Вы же такой неверующий. Ну, как я, как я пойму, что это военный городок? Обычные дома, недорогие. Ну, всю... С чего вот там, ага, вот вижу, там, вижу, видите? вижу, вижу. А где у вас да, там склад БК? Да Понимаю. Меня, где наверное, где парк техники? Вы же такой чересчур умный, да? Да, где парк вот, техники? Видите? Я вижу, вижу военный городок. Где, может, это тюрьма, конечно, вот. а вы вольнонаемная в тюрьме, бог его знает. Вот. Это же можно Нет, тюрьма. не тюрьма, это нормальный. Нормальный, вот. да? А где у вас И там он, парк он, техники? Он у меня племянник пятый раз на СВО. Один у меня племянник пришел без двух ног. Дальше. В смысле, а как он пришел, если я он без двух ног? Я что-то кому-то доказываю. Подождите, как он мог прийти, если он без двух ног. Кто-то еще, почему-то кто-то не выжить. Нет, вы, вы, все вы все правильно говорите. Наталья... Племянник пришел без двух ног, я как вы раз. Вы вообще в разуме да. это война. Это СВО. Это война. это война. Вы же сами сказали, ушел на СВО. Кому-то повезло, кто-то выжил, кому-то нет. А как племянник пришел без двух ног? Обыкновенно. В смысле, на руках? Обыкновенно. Без двух ног. На руках? У, у его вот так вот, вот, вот. Одна чуть побольше, другая вот так. Так он же ж технический работник. Что ж с ним случилось? Как же ж он попал на передок? Он на мини подорвался. А, вот неаккуратный какой, а. Нарушение техники безопасности, очевидно. Вы там были? Я тут. Вы там Я были? сейчас прямо тут. Вы ты, ну, то послали бы. Я сейчас прямо тут. Где? Город герой Белгород. Наталья Александровна, я забыл, да? Николаевна. А, Николаевна, правильно. Наталья Колевна. Угу. Папа Коля. А дедушку как звали? Дедушку? Петр. Ну который танкист, да? Нет, Иван. Э, танкист. Иван Петрович. Аргапов. Иван Петрович. Можете даже пробить по базе Иван Петрович Агапов. Хорошо, хорошо, я это обязательно сделаю. Он там есть в этом, э, знаете, у нас вот этот, этот вот список? Есть, есть, ага. есть. А какого Можете года рождения? Хорошо, я так и сделаю. Наталья, э, опять забыл. Я не помню, какого он года рождения. Николай У меня бабушка была 07-го. А он чуть помладше нее. Я, я конечно, может быть, не прав был в отношении вас, дедушка ваш действительно, наверное, заслуженный, и вы потомственная жена военного, очевидно. Мне просто обидно. Ну не обижайтесь, не обижайтесь, племянники один без, а второй-то хоть живой, второй-то хоть живой племянник Наталья Николаевна. Давайте вместе попросим. Живой, богу. слава богу, живой, живой. Ну ничего, мы это исправим. Пятый раз в купол приезжали. И Благо что? того, что. А как что... его без ног-то отправляли? Благо того, что его не успели подорвать, когда он был на бензоводе. Он прям семь минут только отъехал и взорвали бин Горе-то какое? Горе-то какое? Правая нога хрусь пополам. Левая нога хрусь и пополам. Голову так раз. И отсекло. Это ужасно, это ужасно. Я просто это все наблюдал своими глазами своими видел. Горит, Горе, за какой? Что же ты делаешь, да? им задавило. Напрочь, напрочь. Я сам был свидетелем. Вот этим головой. Вот. Вы не поверите. Раз! И голова прочь. О. Потом правая нога. Раз! пополам. Потом левая нога. Раз! Пополам. Что же трава и делают? -то? Простите, вы были другом моего покойного Миши? Нет, не могу. Пойду приму 300 капель эфирной валерьянки. Нет, не могу, нет мочи, не в силах, как вспомню колесо, по ноге хруст, одно колесо ведь буду 10 месяцев, пойду лягу в постели, забуду сном. Да. Я так чувствую, что вы такой бездушный человек, угу. и вы только карманные. Бездухов, бездуховный, бездуховный, блин. Я да просто столько я уже насмотрелся, вот эти вот крокодили и слезы, понимаете, что уже душа очерствела и превратилась в камень, а камень скоро превратится в песок. Да не может такого быть. А наши русские солдаты превращаются в нефть, понимаете, в нефть, это ужасно. Не может такого быть. Да ну как, да. так же уже было с динозаврами, понимаете, с динозаврами так уже было говорит Бог вам судья. Однозначно, Дай Бог тут вам однозначно судья. я с вами, я с вами абсолютно согласен. А вы, вы в Бога верите? Вы в Бога верите, Наталья Николаевна? Я. Да. Я, вы? я верю. Как вы думаете, дьявол я существует? Верю. Нет. А дьявола тоже нет? И дьявола? Ну нет, никакого дьявола. Да это ж положить, да интересно. Что это у вас? Сегодня хватит все. Ничего нет. Так стало быть, так-таки и нету. Но... Успокойтесь, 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 профессор. Вы сейчас посидите с товарищем бедомным. А я только сбегаю на угол, быстренько звергну по телефону. А потом я вернусь, и мы вас проводим куда вы хотите. Вы же не знаете города. Ну что ж, позвоните. Умоляю только вас на прощание. Поверьте хоть в то, что дьявол существует. О большем я уж вас и не прошу. Бог существует, а дьявола нет, да? Нет. Дьявол это люди, которые бездушны, как ты. Понимаете в чем дело? И черствы, как ты. Как я? Понимаешь? Понимаю, Наталья Николаевна, да. понимаю. очень хорошо Чёрт. понимаю. А по поводу дьявола я вам э, доказательства предъявлю. Того, что дьявол существует ну потому что коль есть свет коль есть свет то есть и тень потому что если бы э, вся земля была залита светом то все бы сгорели просто а по поводу дьявола тот ваш племянник который вернулся без ног э, ну что же я могу сказать это наверное кара небесная Понимаете? За что? Ему? За мою бездушность, за мою бездуховность, бля. Да за что? Он за... никогда к ним не был. Бездуховность, понимаешь, в стране бездуховность, Он без... бля. Добра, даже от родителей добра не видел. Ну за понимаешь, что? Поэтому... Вот, вот в этом-то и беда. Он от родителей не видел добра. Они его добру Боже не научили. Они его добру такой... не научили. Понимаешь, не научили Наталья Николаевна. И ко мне присылают таких вот кретинов недобрых. А на войну же надо добрых присылать. Да никто кретин не бывает, которые идут за нас, душу отдают. Вот, Какие а кретин, я хожу и собираю. Наталья парень. Николаевна, а я как раз эти души и собираю. собираю, Собиратель душ, я понимаю. Господи. Неужели у тебя есть семья? Да, да, Наталья Николаевна, фашизм, фашизм. Развили мы в нашей стране фашизм, и это ужасно. И как ужасно. Ты своих детей? Твой сын служит? Мой сын врач. Мой сын ноги отрезает таким, как твои племянники. Врач он, врач. Он служит? Он врач. Ну ты мне скажи, он служит. Он в Украине был. Он, сказал, что не. он, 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 он сейчас... Правду. Он сейчас, он сейчас в Украине, Наталья Николаевна. Сейчас он в Украине. А ты чем не можешь доказать? Как ты мне говоришь, чем ты не можешь доказать? А я не буду, мне все равно, веришь ты мне или нет. Назови его имя Фамиль. Да сейчас, разогнался. Чтобы ты его сдала украинцам. Вот. Чтобы И ты сейчас... его украинцам сдала, Потому да, Наталья Николаевна? Я... Твою Ой, могу, сына, вот сына свою ты могу, посла? вот ты свою могу. <сх> обязательно, я обязательно. А я ж... я же отправлять своего сына И... воевать против собственного народа? Я же не кредит Наталья Николаевна. <сх>... А, я тебя на эмоции уважаю. Я, я же не, не критик отправить своего сына воевать против своего народа. Владимир Владимирович сказал, что мы с украинцами один народ. Как же мы воюем то против своих, то Наталья Николаевна? Ну, Или ты Путину не я веришь? Так поняла, что ты, я так понимаю, что ты вампир и хочешь попить моей крови. С удовольствием. Ну, правда, алкоголь мешает мне в этом э, святом деле. Местами даже священном. Алкоголь, который у тебя в крови, мне очень мешает. А так бы я с удовольствием так впился бы в mm -hmm. твои, такие, так сказать, кровосодержащие артерии. Вот если бы я тебя прям вот, вот видела воочию, вот клянусь бы, была бы... Расцеловала бы, наверное, да? С удовольствием. Представляешь, рада, Прямо вот прямо вот, прямо вот расцеловала бы, да? Ну хорошо, Наталья. Чего? Николаевна. А, не, не хочешь меня целовать? Дать не надо. Слава Богу. Слава ага. Богу. Слава Богу. Значит, Наталья Николаевна, слушай, слава меня, слушай меня внимательно. Слава Богу, Наталья Николаевна есть помоложе. Слава Плохо у вас там военная части тогда. С мужиками, раз у Наталья Николаевна помоложе есть. Что, блин, совсем дефицит? <смех> <смех> Печально у вас там в военной части. Кстати говоря, что у вас там за часть стоит? Может, вам ревизию там, так сказать, инспекцию провести? Так инспекцию, инспекцию тебе Какая провести. Часть? А ты уже все да. доложила, Наталья Николаевна. Ты деда своего доложила, часть доложила, область доложила. Ты думаешь, я не установлю где-то инспекцию завтра жди. Всех вас там вычистим. Давай, Наталья Николаевна, до скорых волнующих встреч. Вот и посмотрим, как ты, какие у тебя там молодые солдатики и почему они до сих пор родину не защищают. Понял меня? О, вот пускай твой сын пойдет защищать родину. Мой сын уже в Украине, дура. Мой сын всю жизнь в Украине, кретинка. И послужи с ними. Я ж не идиот, я же не предатель. Путин сказал, что мы куда ты? Куда ты? Ой, було б добре, ну, не було б геолокації. Щось мене збоїть сьогодні геолокація. Було б непогано очі цієї паскудної Наталі Миколаївни. Колівни, Наталі Колівне, прорахувати. Було б зовсім непогано. Зовсім-зовсім.